Пытаюсь быть твоим парнем. Я посмотрел все карты Google, пытаюсь бежать, потому что я устал быть твоим чизкейком. Ты сочиняешь стихи? Нет, я учу песни своего любимого исполнителя, Юрия Лощука. А кто это такой? Ребята, вы слышали о нем? Конечно! Конечно. Как? Ты не знаешь самого яркого представителя русской эстрады, Тео? Ну что ты, Тео, «Представившего Беларусь» на международном конкурсе песни «Евровидение 2014». Да, и пусть как он занял сегодня 16 место, в нашей стране он сдал кумиром. Я смотрю, у тебя прическа под Тео. Нравится? Очень. А кто у тебя на значке изображен? Тео? Нет, на значке Денис Пашин. Сегодня он будет исполнять конкурсную композицию Тео Чизкейн, а я буду болеть за него. Ребята, а давайте все вместе поддержим Дениса. Yeah. i just wanna be your choice. Oh, oh. i just wanna...